Превысил оборот вот этих компаний. Кола, Пепси, Ленова. Все знакомы вам, да, эти компании? Так вот, Медлайф больше. Да? Но у вас будут клиенты, которые никогда не слышали про Медлайф. Парадокс? Сколько сейчас стоит акция Медлайф? Кто знает? Задние ряды. А сколько их? Три друзья у нас у вот всех с вами есть смартфоны и э, на самом деле мы можем в реальном времени посмотреть сколько стоит акций э, компании MetLife, которые котируются на бирже Итак, компания MetLife. 50 долларов 96 центов капитализация 56 и 65 миллиардов долларов. Актуально, да, сейчас? На Украине компания MedLife представлена в виде частного акционерного общества Медлайф, которая была э, основана, да, зарегистрирована в 2002 году, в 2002 году, после того, как на Украине появилась возможность выдачи бессрочных лицензий. Вот, начиная с с 2006 года компания Starlife выходит лидеры по количеству собранных премий. И с 2012 года компания NetLife Украина является лидером по всем основным показателям финансовой деятельности. Эта информация вся является открытой да, для новых консультантов. Всю эту информацию вы можете найти на сайте лиги страховых организаций. Все, вся статистика по главным игрокам финансового рынка, страхового рынка в Украине. Немножко о цифрах. Midlife на Украине. Тут, видите, очень много цифр. Не стоит их все запоминать, они постоянно меняются, они постоянно растут. Важно знать вот эту цифру 425 это запас платежеспособности. Что это означает? Закон Украины о страховании, он требует от страховой компании иметь на любую отчетную дату страховых резервов в размере минимум 105% от обязательств. Что такое страховые резервы? Да, это деньги. Это деньги клиентов даже не страховой компании, а это деньги То есть компания должна 100 миллионов, условно говоря, да, по обязательству. она должна иметь 105. Каждый, каждую отчетную дату. Так вот, компания MetLife Mountain имеет 425%. В 4 раза больше, чем требует э, закон о страховании. То есть, если все клиенты э, в Украине, MetLife, заберут расторгнут договора, да? компания этого вообще почти не заберет. Да, вы видите, у нее будет только 100%, а 425, 325 останется. Что такое страховые резервы, вы поймете в течение своей работы. Ну, это один из главных механизмов обеспечения стабильности и надежности страховой компании. Друзья, разница основная состоит в том, что когда вы приносите деньги в банк, да, то мы говорим о банке в первую очередь, да, как э, оппозиционеры, да, страховой компании, э, только отдали деньги на депозит, это активы банка. Да, он, их, э, он делает с ними все, что ему э, дозволено, иногда и не дозволено. Да. Так а деньги страховой компании, которые вы накапливаете, никогда не будут активами страховой компании резервы это не активная страховой компания, она не может ими распоряжаться ярким законом. Да. Есть закон о, закон, о страховании Украины, который ограничивает, что, куда и как, в каких процентных соотношениях, что можно держать в, в деньгах на поточном счете, что можно в валюте, что можно держать в акциях, облигациях и так далее, и так далее. То есть это все очень жестко регламентируется и очень жестко контролируется э, регулятором на данный момент у нас он Инвестиционный доход. Да, страховые резервы инвестируются, получается инвестиционный доход, который э, делится на две части: гарантированная часть и не гарантированная. Гарантированная входит в страховую сумму. Страховую сумму. Вы можете посмотреть у себя в полисе. Вот э, написано, что КС, сумма страховая сумма, включается в 4% инвестиционного дохода. Почему 4? Потому что согласно закону не повинно превыше 4500. Да, это максимум, который может гарантировать компания поставка жизни сегодня на Украине. Но компания зарабатывает больше. Может она больше заработать, чем 4? Да, 4 5. Да, 5 может. 18 может. Что делать с остальными? Это не, не гарантированно, это дополнительный инвестиционный доход. Он делится в пропорции, да, все заработанные деньги. Минимум 85 клиентов. Максимум 15 – это прибыль компании. Опять же, это все прописано в законе о страховании. И в тот момент, скажем так, заинтересованность компании заработать клиенту больше. Да? Почему мы поставили два плюса в доходности лайфной страховой компании? Потому что чем больше она заработает клиенту, тем больше будет что? Ее доходность. Это же тоже бизнес. Не ради идеи. Так, вы видите а, разброс доходности по годам, начиная с 2004 до 2015 года, от минимального 12,8 до максимального 18,5 в 2010 году. За 2014 год доходность 13,16. Как вам такая доходность? Не слышу. О, что? 3, 3, Мало. Мало. Ну мало, правда? Хочется больше. Нет? 18% России. Ну вот, друзья. 2014 год. 2015 год это были очень сложные года для Украины. Компания MetLife использовала свой опыт да, в администрировании финансов. Она снизила риски клиентов. Каким образом? В портфеле э, инвестирования уменьшена доля государственных ценных бумаг. Часть денег размещена, э, размещена в Ситибанке. Ситибанк на Украине дает 5% по гривне. мало wow, доходность, да? 5%. В долларах 1%. Хотите туда депозиты? Не возьмут. Они с физлицами на Украине не работают. И э, перевели э, ну, свои депозиты в самые надежные банки в на Украине. Это Ситибанк, Кредит, Агриколь, ОТП, Юникредит, Это вот партнеры. Что это за банки? Это банки, за которыми стоят большие финансовые группы, да, за которыми отвечает не фонд франтуальных <связано> да? вот. а отвечает реальный капитал. То есть, что такое 13, 6, 13 и 16 сотых? процентов дохода с 2014 года да? это большая надежность да? компания всегда делает э, ставку на том, чтобы э, была большая надежность идем дальше перестрахование еще один пункт надежности мы уже плюсики прошли да нашли э, страховые резервы перестрахование основной перестраховщик материнская компания альфа два договора перестрахования страхование жизни страхование несчастных случаев дальше. Главный момент – выплаты. Платят ли? Спрашивают клиенты. Просят показать, кому вы квитацию Квитанцию принести. Если вы принесете человека, человеке, скажете, вот, Гриша, ему заплатили 3 миллиона. <клес> Что клиент скажет? <клес> а? мы <клес> да предмысла ты скажешь? Нет, это уже не скажет. Вот. Значит, за три квартала 2015 -го года с почти 2000 выплат. Общая сумма чуть больше 30 миллионов гривен. Записывайте это цифру по И накопительно. Накопительно с 3 по 2015 год 8273 выплаты на сумму 132 миллиона Сравните эти две цифры 132 миллиона и 30 миллионов. За 12 лет 132 и за 9 месяцев 30. Почему так? Закон э, подвох скрыт в том, что начиная с 2012 года начались выплаты по дожитию. Минимальный полис это 10 лет длительности. Да? Это тот срок, который гарантирует налоговый год и так далее, и так далее. Так вот, вы видите счастливого назад. Записывайте, записывайте. Скоро появятся новые данные. Больше. Деньги не заканчиваются. Все зафиксировали? <laughs> Друзья, идем дальше. А, за 12-15 год по дожитию, то есть по завершению <laughs> полиса выплачено 41 миллион 408 тысяч 506 гривен. его дочь за 9 месяцев 2015 -го года 15 вот этот пирожок. вот да? синеньким это то что у вы меня в этом году компания Starlife является ключевым клиентом да? ключевым партнером компании MEDBIE да? это взаимосвязанные вещи мы продаем 70 8, почти 80% продукции вот. Давайте посмотрим о том, что такое компания Starlife. Как мы работаем? Есть компания Starlife, которая соединяет две остальные компоненты этого треугольника. Такой компанию клиента. Клиенту мы даем информацию, помогаем заполнить заявление, премию. Компания выпускает полис, и после того, как выпущен полис, комиссия перечисляется брокеру. Схема простая, правда ведь? Мы все, что мы покупаем, покупаем у посредника, в том числе и полис покупаем у посредника. Starlife Sales System. Да, система продаж Starlife а. – это та основа, которая позволила брокеру Starlife самому, одному из самых молодых национальных брокеров стать лидером на Украине, и пять Лет подряд удбавить результат. Это колоссально Что такое Star Life Sales System? Это то, что хотят наши конкуренты. Мы не могут это делать. Это то, чего хотели бы мы иметь Начать, ну, на старте нашего бизнеса. Все одинаковые шансы. Независимо от того, мальчик, девочка, белая кожа, черная кожа. Ровные зубы, кривые зубы всех одинаковые шансы, все начинают с первого уровня. Или кто-то с третьего уровня. Может, двум привести племянника, да, директор захотел в бизнес, и сразу же на третий уровень. Может быть, можно такое? Нет, все начинают с первого уровня, все заканчивают стартап семинар, все начинают с первого уровня. Как мы зарабатываем? Да? Мы говорили о том, что есть два варианта. Личный оборот, но у каждого из нас есть 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Мы не резиновые, мы болеем, нам нужен опыт. Поэтому любой личный оборот, он носит ограниченный характер, ограниченный бизнес, ограниченный успех. Но если мы внутри компании Starbucks строим свою команду, собираем единомышленников и работаем вместе, вот это путь к беспрецедентному росту, путь к э, неограниченному доходу и путь к настоящему. Друзья, кто первый раз на семинаре? Посмотрите на эту картинку и посчитайте, сколько квадратов здесь. 16. Еще вариант. 36. Еще вариант. 17. 17. Еще вариант. 65. Еще вариант. Сколько? 21. Еще вариант. Так, а теперь спросите, если рядом есть ваша структура руководитель, тот, кто вас привел сюда. Спросите, сколько вы складываете? Да. Сколько? Сказали 30. Их 30. Давайте посчитаем. 4. Еще 4. 16. Да, то есть, например, 16 маленький, 17 большой, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 21, 24. Дальше. 25, 26, 27, 28, 29 и большой 30. Что мы показали? Это сложная задача. Человек, который закончил школу и решит ее, надо что? 3. Что нужно сделать, чтобы сэкономить время? Спросить того, кто это уже делал. Это, вот. Практический опыт в команде, он вот, поможет вам достигнуть результата. Не знаете что? Спросите у структурного руководителя. Он с вероятностью очень большой вам поможет. Да? А, о какой команде идет речь? Интенсивный практический опыт в команде. В первую очередь сейчас, первое на семинаре ваша команда это ваш структурный руководитель. С ним вы будете работать. А потом, когда вы будете привлекать своих людей, да, когда у вас будут свои сотрудники. Своя структура. Они будут вашей командой. С, ней, с ними вы будете работать и идти дальше. У нас стоит тут в зале который сканирует мысли. Те, кто на первом, допустим. Пять основных вопросов человек. Могу ли я это? Что от меня требуется? Как добиться успеха? Что должен делать? Правильный сканер? Хорошо работает? Есть такие вопросы? Записывайте ответы, берите ручку, записывайте. Правило 4С. Это вот тайна сокровенного знания, которая только на нашем семинаре. Переписываем. Слушать, слышать, слушаться своего структурного руководителя. 4С спортсмены. Как, как тренера? Да? Как тренер. Не обсуждали. Записали? Что я должен делать? Спросите у структурного руководителя, что делать. Он знает. Как добиться успеха? Этому ответу будет, этому ответу будет посвящена отдельная лекция. Подхожу ли я для этого бизнеса? Подходите. Подходите. Есть э, факты успеха как молодых, так и паук. Как женщин, так и мужчин. Красивых, так и очень красивых. Что нужно для того, чтобы быть успешным в бизнесе? Записываем. Первое. Желание. Желание чего? Желание менять свою жизнь. Да? Менять кардинально. Не просто поменять iPhone с 5 на 6. Или резину с летним на сильной. Да? А менять кардинально. выходить из прессивных прикол. Причем это желание должно быть сильным. Представьте себе человека, который хочет, в туалет. хочет в туалет. и что-что? Да, нет. Препятствий нет. Вы слышали, когда я пробовал сходить, я там закрыто. От а человека, который хочет туалет, вы слышите? Там мой сосед ходил, у него не получилось. А вдруг у меня не получится? Это, конечно, крайняя степень, это максимальная степень вот этого желания, да? Оно, конечно, утрировано, но вот это желание, оно типа, <зыв> достаточно сильное и настолько э, шито, что вы нам должны забывать. Человек, который хочет в туалет, он не забудет о а том, что он хочет в туалет. Да? Значит, не хотел. <зыв pushing> Вера. Вера во что? Вера в себя. Кто в вас верит? Кто должен вас верить? Да, человек, который точно верит в вас, это ваш структурный руководитель. Иначе бы вы здесь не оказались. Он подумал, что что сможет своего парня выиграть? Если побрить, постричь, костюм одеть, вот. может, будет дело, да? Uh, вера в себя, да? вера в себя, uh, важный камушек в этом бизнесе, важный камушек в этом бизнесе, который только усиливается с помощью с uh, вашего структурного руководителя, когда вы идете по этому бизнесу, когда вы зарабатываете, начинаете верить в себя. Вдохновение, одушевление. пирация такой человек воодушевлен. он летает на крыльях он любую проблему перепархивает он ее не заметил да? у него есть много энергии справляться с проблемами он зажигает всех вокруг он собирает команду и все горят утих его цели в свою его желанию да? говорит идем со мной в туалет <laughs> <лицензия. смех> а, друзья, воодушевление это самое оплачиваемое, самое высокооплачиваемое а, свойство человека. Почему? Потому что его нельзя подделать. Да? Оно есть? или есть, у него нет. <laughs> ну, если у вас есть желание и вера, да, то воодушевление будет. И четвертый, положительный настрой. Мы уже вспоминали Стивена Кови. То, на что мы не можем повлиять, да? как с ним работать? Нужно менять свое отношение. Да? Правда ли? А, я приведу вам пример положительного мышления. Надо любую ситуацию рассматривать с положительной точки зрения. Томас Эдисон, да, гениальный изобретатель, который изобрел много чего и довел до потребителя. Однажды у него произошел на лаборатории пожар. У него сгорела лаборатория. Горела. А в этой лаборатории вся игру. Часы работы. Образцы, материалы, записи, все, все, все. Вот он стоял в стороне, и наблюдал. Жена бегала в панике. Ну, женщина, конечно. Вот, и она говорит, Томас, я паникую, присоединяйся ко мне. Почему ты такой спокойный? Почему ты такой спокойный? А, он говорит, хорошо, значит, что вот это произошло. Есть в этом плюсы. Я могу начать с самого начала, не повторяя старых ошибок. Я уже знаю, как идти, куда не надо стремиться, чего не надо делать. Вот это пример положительного мышления. Многие ли из нас так поступили в этой ситуации. Что бы мы делали? Кто что? Кто бы пытался собственноручно да, этот пожар? Друзья, вот если есть у вас э, желание, вера, воодушевление, положительный настрой, да, ну, успех в бизнесе у вас точно будет. От вас мы ожидаем только двух вещей. Это работа в коллективе. Один в поле не воин. Это абсолютно правильный бизнес. Будьте открыты. Задавайте вопросы. Люди делают какие все идиоты, но делятся на двух типах. Одни идет пять минут, пока не спросят, а другие всю жизнь. Потому что не спрашивают, закрылись. И готовность учиться. Впереди у вас еще шесть лекций. Да вы можете показать свою способность учиться. Ваш предыдущий опыт иногда может мешать в данном бизнесе. Друзья, чем бы вы ни занимались в миру? <laughs> а, здесь вы новички. А, здесь вам надо начинать с самого начала постигать азы. А, если вы не будете учиться, если вы не будете работать в коллективе со своим структурным руководителем, вы будете что делать? Наверное, свои уникальные ошибки. Нет, друзья, не свои и не уникальные, а те, которые все делают. С разбега прыгать на те же грамоты. Причем об этих граммах говорилось на пяти лекциях на семинаре. Человек возвращается с семинара и бодрым шагом на те же граммы. Почему? А он не слышит. Приезжает на второй семинар и говорит, это лекции совсем другие. Другие, те же лекции, те же слайды. Если у вас есть эти 400 посылки, если вы готовы учиться, если вы готовы работать в команде, мы открываем для вас вход в этот бизнес. Вам остается только сделать шаг, пойти. Кроме вас, этого никто не может сделать. И напоследок, краткий руководство, это обязательно записать Для тех, кто первый на семинаре. Краткое руководство для начинающих. Начните! Записали? Спасибо за внимание.